Дорогие друзья, мы будем начинать нашу встречу. Я щиро вітаю всіх з днем народження нашого вчителя, видатної діячки культури планетарного масштабу, письменниці, мандрівниці, філософа Олени Петрівни Блаватської. Нема потреби рекомендувати, бо зібралися саме ті, хто добре знає, хто вона і що вона принесла людям. Ми знаємо, що деякі люди приходять в цей світ з особливою місією, і їхнє життя сповнене надзвичайно важливих звершень і є подвигом. Саме таке життя прожила ОПБ. Щиро вітаю всіх з днем народження нашої видатної співвітчизниці, нашого вчителя, діячки культури планетарного рівня, письменниці, мандрівниці, філософа. Нема потреби рекомендувати її, бо зібралися саме ті, хто добре знає, хто вона і хто знайомий з її творчістю і з її спадком. Деякі люди, як ми знаємо, приходять в цей світ з особливою місією. Їхнє життя сповнене надзвичайних звершень і є справжнім подвигом. Саме таке життя прожила ОПБ. Світло, яке вона запалила і подарувала людям, тепер маємо оберігати і нести у часі і просторі ми з вами, які причетні до теософії божественної мудрості. Давайте з вдячністю і пошаною звернемося до ОПБ за підтримкою, за допомогою, за благословенням. Ми присвятимо їй декілька годин нашого сьогоднішнього дня, і нехай вона цей час буде з нами. Отже, ми зараз починаємо нашу зустріч, нашу конференцію, яка має назву «Нести світло». Я хочу надати перше слово нашому гостю з Індії, професору Чандраканту Шинде. Він є директором дослідницького центру і бібліотеки в Ад'ярі, в штаб-квартирі Теософського товариства. І його доповідь має назву «Кріпіть єднання. Останні слова ОПБ». Будь ласка, шановний пане Шинде. Hello. Hi. May I begin? Yes. Am I audible to all? Yes, sir. Thank you. Well, at the outset, namaste to all of you. Namaste. It is a greeting and good wishes from our international headquarters, Adyar. Да, это приветствие, которое, да, и с этим приветствием я обращаюсь к вам сегодня с нашей штаб-квартиры в Адьяре. Yeah, greetings and good wishes from headquarters, Adyar, to all of you to celebrate on this 12th August, 189th birth anniversary of our most revered soul, H.P. Blavatsky, as the day of Herald of Light. И сегодня обращаюсь к вам. Audible? Сегодня я обращаюсь к вам с этим приветствием из штаб-квартиры в Адьяре и хочу сказать, сегодня
на этой встрече, которая посвящена Блаватской, Блаватской, и конференция называется «Низкий свет», и посвящена она 189-й годовщине со дня рождения Блаватской, которая отмечается 12 августа. И Блаватская, которая этой замечательной женщине посвящена, этой замечательной женщине, выдающейся, которую называют Вестником Света. And my special thanks to General Secretary of the Ukraine section, Svitlana, for giving me this opportunity to share few thoughts on this day of Herald of Light on HPB. И я хочу поблагодарить генерального секретаря украинской секции Светлану Гавриленко за то, что она предоставила мне сегодня это слово, чтобы я мог сказать несколько слов и выступить на этой конференции, на этой встрече, посвященной Вестнику Света. HPB, not only the co-founder of the Theosophical Society, but also the founder of the Esoteric School of Theosophy, because she had access to both the worlds, visible and invisible, and therefore she is regarded as Upasika, the trusted disciple, savior of humanity, revealer of divine knowledge, and messenger for the world, bringing Theosophy to the world. Мы благодарим Благовской за то, что она не только потому, что она создала Теософское общество. Shinde, may I ask you a few words? Do you hear me? You said that she founded the Theosophical Society, and besides this, she founded the Esoteric School of Theosophy. Esoteric School. Благодарна Блаватской не только потому, что она создала Теософское общество, но также потому что она создала эзотерическую секцию теософии. И она проявила себя как истинная упасика, как преданная ученица своих учеников, которая раскрыла нам божественную мудрость. Okay? Yeah. She brought Theosophy to the world. Theosophy is shoreless ocean of wisdom. In fact, she is regarded as the Russian aristocrat. But if she would have born in India, looking at her work and life, she would have been called as the Avatara in India, godmother of new age, or an initiate. Yes. And what about the ocean of Theosophy? I'm so sorry, but I don't hear you very clearly. Avatara. No. At the beginning, you said that the ocean of Theosophy. Shoreless ocean of wisdom. Theosophy is shoreless ocean of wisdom. Oh, sorry, I don't. Shoreless ocean of wisdom. She defined Theosophy as shoreless ocean of wisdom. Ocean of wisdom. Теософия является проявлением божественной мудрости. И несмотря на, and despite the Blavatsky was born in Ukraine, in India, it is regarded to be as an avatar. Yeah. Yeah. I'm so sorry because I don't hear you very clearly. Okay. Could you repeat? In brief, she is the godmother of new age, an initiate. Но и Блаватскую в Индию чтят как посвященную, как того человека, который принес знания новой эпохи. And this all she could do, keeping her link unbroken, which are her last words. I think on this day, we must contemplate on these, her last word, keep the link unbroken. И
как же, что необходимо для того, чтобы эти знания стали нам доступны, чтобы мы могли воплощать их в жизнь. Для этого необходимо хранить неразрывную связь. И я думаю, что именно в этот день нам следует поразмышлять именно над последними словами, которые сказала Блаватская. Храните неразрывную связь. So to keep the link unbroken, humans are sparks of divine fire. And when we understand this, humans are sparks of divine fire, then see. Yes. Мы должны понять, что человек — это искра божественного пламени. And we see two triangles in our theosophical symbol interlaced. One is directing upward, second is directing downward. И в нашем символе теософского общества мы видим два треугольника. Один обращен вверх, а второй обращен вниз. So she definitely says there is spiritual self and personal self. То есть о чем это говорит? О том, что есть духовное я и личное я. And human being is a complex being. И Being spiritual self is connected by personal self with the intelligence. Please speak sentence by sentence, okay? И это говорит о том, что человек является сложной структурой, сложной системой. And the spiritual self is threefold: will, wisdom, love, or Atma, Buddhi, Manasa. И духовная триада, она представлена Атмой, Будхой и Манасом. And the personal self, exactly reflection of this as thought, desire, and action. А личное я размышляет над этими тремя истинами, и это проявляется в желании, action, desire, and Action, yeah. No, action, the first thought, desire, and action. Мысли проявляются в мыслительном процессе, в выражении, в появлении желаний и действий. And the intelligence is connecting to these two. Intelligence is connecting spiritual self and personal self. И поэтому духовная триада и низшая триада, они взаимосвязаны, связаны между собой. To keep the link unbroken is to be aware of our divine spark. Хранить неразрывную связь — это прежде всего означает осознавать нашу связь с высшей духовной триадой. Mind is the tool, but we must be cautious. Even if it is the king of senses, it keeps the two poles apart, spirit and the matter. So she boldly said, spirit of self, the self of spirit and the self of matter cannot meet. And what was the first? Духовное я и, согласно тому, что говорила Блаватская, духовное я и материальное я, они не могут встретиться. Они никогда не могут встретиться. So she advised to meditate on the threefold Atma, Buddhi, Manasa and look at your personality from the point of view of this Atma, Buddhi, Manasa. И поэтому я советую медитировать и размышлять над этой высшей духовной триадой и с точки зрения, как I'm so sorry, but we should meditate and contemplate on this high triad. Yes, from what?
Applying, So, but while meditating, it is important to remember having a always unity behind our mind. то есть и в процессе медитации мы всегда должны помнить об этом единстве, о том, что духовное, то, что высшая триада и низшая триада, они взаимосвязаны. But to keep the link unbroken, it is essential to intellectualize first the unity, oneness of life, or what we can say, intellectualization is essential at the beginning. And to understand that at physical level we share one earth, at chemical level we share one chemical pattern, at biological level we share one life, and at social level we share one humanity, and at spiritual level we share one intelligence. So when we intellectualize all this, then perhaps you will have this unity as the background in your mind to seek the truth and to keep the link unbroken. Мы должны понимать с вами, несмотря на то, что существуют различные планы, и мы рассматриваем человека на физическом плане, на интеллектуальном, на уровне желаний, мы должны помнить о том, что на уровне человечества мы все представляем собой единое целое. И тогда в процессе медитации мы должны об этом помнить, что единственное это неразрывно. Without unity, you can't develop altruistic attitude. It is not easy to develop altruistic attitude. И не понимая, если мы не понимаем, что существует это единство, тогда нам очень сложно развивать этот альтруистический подход. О том, что если мы не понимаем, что все едины. She said altruism is key to theosophy. Альтруизм is Key to theosophy. Altruism is key to theosophy. And her inspirational, चेन्नईमध्ये her inspiring statement, शिंदे सर रशिया her inspiring statement is, you can't do good to yourself without doing good to others. И достаточно вдохновляющим утверждением будут следующие слова, что мы не можем принести себе никакого добра, если мы не будем приносить пользу другим. The more one does good for others, the more he gets. This is Чем the больше law of человек higher делает learning. благо и добра для других, тем более он и сам получает добро. So with this, her altruistic attitude, her dedication, and her link with the masters of the wisdom, she globalized the ancient idea of universal brotherhood, one family, and also the law of karma and law of reincarnation to the whole world. И мы должны поэтому, значит, развивать альтруист, мы должны в жизни проявлять альтруистический подход, преданность, благодарность и учителям, также помнить о законе кармы. Tirelessly she worked for human progression and perfection, human regeneration, and therefore her teacher, the master, named her as Upasika, a trusted disciple. Поскольку она всю свою деятельность, жизнь посвятила тому, чтобы помочь человечеству двигаться по духовному пути, усовершенствовать и поднять на более высокий уровень свое сознание, именно поэтому учитель называл ее Упасикой, преданной и верной ученицей. HPB's literary contribution to the world is amazing. Her
Yeah, and her secret doctrine, Isis Unveiled, Key to Theosophy, her collected writings, and especially the caves and jungles of Hindustan is То есть still литературный дар, который Блаватская принесла человечеству, достаточно велик. Это тайная доктрина, разоблаченная Изида, ключ теософии, а также и известная книга «Из пещеры Дебри Индостана». In all these literature, there is discussion on past history of religions, anthropogenesis, cosmogenesis, and main importantly, it is a synthesis of science, religion, and philosophy. И во всех этих книгах рассматриваются вопросы антропогенезиса, космогенезиса, также различных древних религий. Yeah, it is a synthesis of science, religion, and philosophy. Да, а самое главное, что это является синтезом науки, философии и религии. Science, it is a science of spirit. Это наука духа, Religion of responsibility. Религия ответственности And philosophy of perfection. и философия совершенства. It is very promising questions, 3 points which are to be contemplated today. Still we don't have a clear understanding of this. It is something to contemplate. Point number 1. Прежде всего мы должны, значит, то, над чем стоит сегодня поразмышлять, это на трех ключевых моментах. Первый. Yeah, point number 1. She told simultaneous evolution of 7 groups in 7 different parts of Earth globe. Это одновременная эволюция 7 групп на 7 разных частях глобуса. Second point, she said, there is the birth of astral plane or astral body before the physical body, which biology don't understand. Второй пункт, который необходимо понимать, это рождение астрального плана или появление астрального плана или рождение астрального тела до появления физического тела. And the third important point she pointed, man in this round evolved before mammals, but the biology says mammals first and then the human being originated. She told exactly reverse. Man in this round evolved before mammals. И третий пункт. Человек в этом круге предшествовал млекопитающим животного мира. Это прямо противоположно тому, что утверждает наука. Они говорят о том, что перед человеком были млекопитающие. She also gave in the Key to Theosophy clearly what each member of the Theosophical Lodge must do, the lodge activities. А также в ключе теософии она дала указания на то, чем должен или какой деятельностью должен заниматься член теософского общества. She actually gave 5-point program. Number 1, study and comprehend the TS literature and theosophical doctrine. И в своей программе, которая состоит из 5 пунктов, она перечислила следующее. Первое – это изучение, осмысление, размышление над теософскими доктринами. So if you have studied and understood and comprehended, teach to the others, especially to young ones. Для того, чтобы и над этими доктринами необходимо размышлять, их необходимо изучать, и для того, чтобы впоследствии это можно было, научить молодых людей. And then you take part in circulating the theosophical literature to each and every part of the world. А также необходимо заниматься распространением теософской литературы по всему миру. And fourth point, she said, if there is unjust attacks on the theosophical society, you must go forward and defend it.
А также следующий пункт, она говорила о том, что в случае, если в случае возникновения или появления каких-то несправедливых нападок или обвинений, клеветы в сторону теософского общества, необходимо высказываться и защищать его законными способами. And the fifth important point she said, be the example to propagate theosophy, make theosophy a living power in your life. И в пятый пункт она говорит о том, что для того, чтобы теософия действительно оказала And for all this, make your mind стала наиболее мощным, мощным инструментом в вашей жизни, необходимо жить согласно теософским принципам. Let me remember her. Sorry, Professor Shinde, probably your this sound. Please unmute this sound because we don't hear you. Mhm. Unmute. Unmute. Mhm. Mhm. Uh-huh. Yeah. Let me remember her as a spiritual teacher because she is the founder of the esoteric school of theosophy, and all we treat esoteric school is the heart of the TS. И также я должен сказать, что она, Блаватская, была духовным учителем, потому что она создала эзотерическую секцию теософского общества, а это сердце общества. And this school is founded for the determined men and women who wish to treat the spiritual path, which is the razor edge path. И она создала эту школу для нескольких решительно настроенных людей, мужчин и женщин, которые были готовы воплощать идеи теософии, идти по духовному пути и трансформации, готовы были заниматься трансформацией. Her golden stairs, which are published in her collected writings, are given by her master, and they are very helpful as a guideline for all of us to study and to keep our link unbroken, because pure human form of whole consciousness. И золотые ступени, которые были опубликованы в сборнике ее работ и были даны, она получила их благодаря своему учителю, они дают нам как раз-таки направление и наставление о том, как двигаться по духовному пути. And last but few words, she lived in Adyar, she magnetized Adyar, courageously endured baseless attacks. So in true sense, we bow in homage and adoration to this great diamond soul. Да, и мы должны быть благодарны и этой бриллиантовой душе, которая принесла, магнетизировала своим присутствием, своей работой Адьяр и принесла столько блага всем. And thank you all. Спасибо всем.